Всем привет! Сегодня я хочу рассказать вам о той книге, которую давно мечтала прочитать. Это «Легенда об Улленшпигеле». Она, наверное, полгода, если не больше, лежала на полочках около моей кровати. И в какую-то из бессонных ночей, в целом я сплю хорошо, но вот бывают случаи, когда не уснуть, я взяла эту книгу и не пожалела. Каков план моего рассказа? Я, безусловно, хочу пару слов сказать об авторе Шарле де Костере. Затем я хочу кратко осветить саму Нидерландскую революцию, которой посвящена эта книга. Ну и перейти к особенностям книги. И последнее, безусловно, мои впечатления. Ну что ж, погнали? Да, вообще, какие книги я использовала? Есть вот такая Шарль де Костер с иллюстрациями Кибрика. Я вообще хотела пару слов сказать отдельно об этих иллюстрациях. Вот вы можете их видеть сейчас здесь на первых страницах. Филипп II и Улленшпигель. Эти иллюстрации в жанре соцреализм представлены, социалистический реализм. В 30-е годы создаются они Кибриком и, безусловно, отражают народных героев Фландрии. Поэтому я, конечно, в своей библиотеке хочу оставить обе эти книги, так как вот эта книга, которую я вам в самом начале показала, она таких иллюстраций не имеет, но и там представлены вступительные статьи разного рода и есть примечания. Комментарии очень нужны, я считаю, в таких книгах, поскольку они погружают нас в эпоху, они больше рассказывают исторических сведений, которые нужны для лучшего понимания такой литературы. То, что касается о самом писателе, Шарль де Костер вообще это бельгийский автор, но его произведение «Легенда об Улленшпигеле» она вошла в сокровищницу как бельгийской литературы, так и мировой литературы. Хотя при жизни его произведение популярностью не пользовалось. Он написал брабантские рассказы, фламандские легенды. Его произведение «Легенда об Улленшпигеле» было опубликовано чуть позже. Это 1867 год, но популярность она ему не принесла. Конечно, это произведение по достоинствам будет оценено только уже после смерти автора. Шарль де Костер родился во фламандской семье, и большую часть времени он проводил в доме папского нунция. Кто такой нунций? Это дипломатический представитель папы римского. Отец писателя, отец Шарля де Костера, был управляющим вот этого папского нунция в Мюнхене. В принципе, детство было обеспеченным, но впоследствии Шарлю де Костеру пришлось столкнуться с многими лишениями. Он работал в бельгийских архивах, и благодаря этой работе он впитал колорит Средневековья, познакомился с лексикой, которая тогда была в обиходе, познакомился с образами, которые впоследствии он будет использовать в своих книгах. Паустовский во вступительной статье написал следующее. Эта цитата связана с работой Шарля де Костера в бельгийском архиве. «Нужны были величайший талант и юношеская свежесть воображения, чтобы за полустертыми строчками манускриптов, за громоздкими фразами средневековых документов с их зачастую темным и запутанным содержанием увидеть во всем могучем размахе великое народное движение, возникшее в Старой Фландрии, восстание гёзов, в переводе «рвани». Не только рвань, но еще и нищие. Чтобы увидеть за громоздкими фразами средневековых документов великое народное движение, возникшее в Старой Фландрии, восстание гёзов против испанцев, чтобы воссоздать немеркнущий образ весельчака и мстителя Тиля Улленшпигеля и всю резкую по краскам и точную по рисунку героическую эпоху из истории своей страны. Работа в архивах дала действительно плоды свои, благодаря чему Шарль де Костер смог создать действительно колоритную книгу. Он вообще
повествует о похождениях Тиля Уллиншпигеля. То есть поначалу это идет такой приключенческий роман. Вообще, чем интересна эта книга, это, безусловно, смешение жанров. Это и приключенческий роман, и плутовской роман, и романтическое произведение, и роман-эпопея, некоторые даже с ней сравнивают. Здесь есть христианская тематика, религиозная тематика, гимн-проповедь. Гимн-проповедь Тиль читает даже своему другу Ламе Гудзаку, когда он впадает в уныние, то есть таким образом пытается поддержать своего друга. Но о жанрах мы еще немного поговорим. Давайте сначала о Нидерландской революции. Что это было за событие? Нидерландская революция началась в 1566 году против испанского владычества. Каким образом получилось так, что Испания стала владеть Нидерландами? Я запомнила просто в ходе династического брака в 15 веке. Нидерланды стали владением испанских Габсбургов. Повествуется в книге о Карле V и его сыне Филиппе II. Вообще Карл V, кстати, был полиглотом, и он большую часть времени проводил в Нидерландах, он выстроил контакт с местной знатью. И несмотря на то, что он проводил религиозную политику непопулярного толка, расправлялся с еретиками, в принципе, Карла V терпели. Но вот с Филиппом II уже возникли трудности, связанные с тем, что его борьба с протестантами развернулась до невероятных масштабов. И вообще Филипп II не был настолько открытым человеком, как Карл V. Он закрылся в Испании в своем дворце Эскориал и особо и не наладил контакт с знатью в Нидерландах, в своих владениях. Конечно, это была одна из причин, почему вспыхнуло это восстание. То есть, как отмечено, по крайней мере, в детской энциклопедии, которую я решила открыть. Любопытно, что такая детская энциклопедия, да, посмотреть. Филипп II с 1559 года ни разу не появлялся в Нидерландах. Это была существенная, но не основная причина обострения отношений между Испанией и Нидерландами. Главными были значительные различия в традициях, обычаях, интересах и культуре людей, населявших эти страны. Безусловно, отмечается высокомерное отношение метрополии к колониям, а Нидерланды испанские Габсбурги использовали как дойную корову. Вообще 40-45% доходов Габсбургов – это Нидерланды. Их облагали довольно большим налогом, но это было возможно. Почему? Очень в экономическом плане этот регион был развит, что опять написано в нашей энциклопедии. Эта страна становится коммерческим центром Европы, а Антверпенский порт – фактическим центром мировой торговли. Интенсивно развиваются металлургия, добыча угля, текстильное производство. То есть Нидерланды были довольно богатой страной. Если мы обратимся к вступительной статье в другой книге, тут еще говорится на самом деле о невероятном культурном уровне населявших эту страну людей, о невероятной грамотности среди населения. Был такой историк итальянский Гвичардини, и он уверял, что почти все жители страны, как горожане, так и крестьяне, с которыми он встречался, умели читать и писать. И для XVI века это на самом деле неординарный случай, поскольку во многих европейских странах уровень грамотности оставлял желать лучшего. Кроме этого, удивляет расцвет фламандской живописи, безусловно, и можно было в каждом, даже небольшом домике найти потрясающую живопись, которая достигла совершенства в этот период времени. Нидерланды тех лет по справедливости можно назвать перекрестком Европы. Через их территорию велась торговля между Англией, Францией и Германией. Местные купцы вели оживленную торговлю с большинством стран мира. В нидерландских портах стояли на якоре корабли под самыми разнообразными флагами. Фламандские художники прославили свою родину на всю Европу. Что же вообще, кстати, такое исторические Нидерланды? Фландрия, фламандцы и валлоны – это коренные жители Бельгии. А исторические Нидерланды включали в себя территорию самих Нидерландов, Бельгии, Люксембурга и Северной Франции. Нидерланды – это в переводе «нижние земли». Предполагалось, что это территория, которая находится в низовьях трех рек – Рейна,
Шельды и Мааса. Фландрия, кстати, она чем-то похожа на исторические Нидерланды. Она объединяет в себя ту же территорию, просто не называют Люксембург. То есть это Бельгия, Нидерланды и север Франции. Это район исторической Фландрии, откуда родом Тиль Улленшпигель. Таким образом, мы видим с вами, что Нидерланды были очень развиты в экономическом плане, приносили большой доход испанским Габсбургам, терять Нидерланды не хотелось. Но в 1566 году вспыхивает восстание. В первую очередь оно было вызвано действительно казнями еретиков, то есть кострами инквизиции. Главный герой романа потерял своего отца, который был сожжен на костре как еретик. Звали отца Улленшпигеля Клаас, поэтому через всю книгу проходит рефреном эта фраза «Пепел Клааса стучит в мое сердце». После сожжения Клааса Улленшпигель и его мать пришли к месту гибели их близкого человека, и они взяли пепел примерно в том месте, где находилось сердце Клааса, зашили в кожаный мешочек, и Улленшпигель носил этот мешочек постоянно на шее. И в любые сложные моменты в жизни, когда нужно было проявить стойкость, решительность, самоотверженность, отвагу, он всегда повторял: «Пепел Клааса стучит в мое сердце». В принципе, этой книге свойственны вот такой рефрен, такие частые повторения. Это особенность данной книги. Например, «Бей в барабан» часто повторяется, и в одном из эпизодов «Время звенеть бокалами», «Время звенеть бокалами». Эта фраза прям запомнилась мне по экранизации этой книги 1976 года, советский фильм, тоже рекомендую к просмотру, чтобы закрепить прочитанное. Время звенеть бокалами. Время звенеть бокалами. Время звенеть бокалами. Бокалами. Время звенеть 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 бокалами. Еще раз, Нидерландская революция начинается в 1566 году. Во главе этого восстания встает Вильгельм Оранский, Вильгельм Молчаливый, как он вошел в историю. Один из самых богатейших и влиятельнейших людей Нидерландов. Про гёзов я вам уже сказала, да, то есть их прозвали пренебрежительно нищие, но они потом с гордостью взяли это название, поскольку, да, считали, что их цель – это освобождение Нидерландов от налогового гнета и от религиозного гнета Испании. Появляются как лесные гёзы, партизанские отряды, так и морские гёзы, которые орудовали на море. И Улленшпигель успел побыть как лесным гёзом, так и морским гёзом. Очень необычный герой. Когда Нидерландская революция закончилась? Кстати, довольно-таки сложный вопрос. Если мы обратимся к детской энциклопедии, тут будет написано следующее. 1579 год – это Утрехтская уния, которую подписали северные провинции, и они образовали впоследствии в 1581 году независимое государство, Республику Соединенных Провинций Нидерландов или Голландию по названию наиболее сильной провинции. Это государство было признано Испанией в 1609 году. Южные провинции и территории современной Бельгии добились независимости лишь в 1830 году. Вот Утрехтская уния – это то, что, кстати, спрашивают на экзамене по ЕГЭ, 1579 год. Это вот объединение северных провинций Нидерландов. А южные провинции, то есть они остались под властью Габсбургов, Бельгия нынешняя.
Я слышала еще такую дату, 1648 год, это окончание 30-летней войны, подписание Вестфальского мирного договора, и там окончательно была признана независимость Нидерландов, поскольку 30-летняя война окончилась поражением Габсбургского блока. То, что касается Бельгии, кстати, тоже любопытный факт. Она до 1713 года находилась под властью Испании, затем принадлежала Австрии, Франции, Голландии, и только в результате революции 1830 года получила свою независимость. На самом деле, да, интересно познакомиться с историей через такой роман. Это будет все-таки, так скажем, развлекательно и познавательно в одном флаконе. То есть разобрались с вами, начало — это 1566 год, окончание датирует 1609 год, либо 1648 год. Это то, что касается Нидерландов. Бельгия же получила независимость в 1830 году. Протяженный процесс. Изучая историю Нидерландской революции на истфаке, помню, что мне было очень интересно. Именно эта тема попалась мне на экзамене, и я тогда, конечно, с удовольствием о ней рассказывала. Сейчас, безусловно, многое подзабылось, но очень надеюсь, что впоследствии попадется какое-нибудь хорошее еще исследовательское произведение, либо, может быть, документальные фильмы, которые помогут мне дополнить ту картину, которая сейчас у меня сформировалась. Обсудили Шарля де Кастера, автора, поговорили о Нидерландской революции. Следующее – это особенности книги. Что я хотела отметить? В первую очередь, это смешение стилей. Действительно, на самом деле, читая книгу, я приходила к мысли о том, что это не совсем исторический роман. Здесь имеется такое смешение стилей, что я уже обозначила: плутовской роман, эпопея, может быть, героический эпос, романтическое произведение, стиль романтизм. В принципе, относят, что это произведение действительно написано в стиле романтизм. В нем есть малые жанры, такие как стихотворение, гимны, проповеди. Вообще, отмечаю еще, безусловно, это сам слог автора, читается очень легко. И это большое количество шуток, когда я действительно смеялась в голос, читая эту книгу. И под конец хочу зачитать вам один фрагмент, который вызвал волну веселья. Надеюсь, что вы тоже улыбнетесь и немножко разгрузитесь. Таким образом, отнести эту книгу к какому-то определенному жанру, типу литературы довольно сложно. И читая вообще статьи, готовясь к видеоролику, я поняла, что там даже меняются эти стили. То есть в начале книги доминирует приключенческий роман, похождение Тиля Уллиншпигеля. Под конец мы видим какой-то героический эпос, когда воспеваются достоинства Тиля Уллиншпигеля как самоотверженного, храброго воина, как преданного, возлюбленного, как человека, который не забывает своих родственников, их трагической гибели и готов действительно отомстить угнетателям своей родины. При этом, кстати, определенную роль играют видения, то есть такое переплетение со сказочным жанром, такой фэнтези. Поэтому я бы назвала эту книгу сборной солянкой. Но, безусловно, она мне понравилась, и она не загружает так, как, скажем, «Война и мир» Толстого, либо там «Тихий Дон» Шолохова. Это не совсем исторический роман. Но благодаря комментариям, безусловно, вы погрузитесь в ту эпоху и уверенно для себя много интересного и познавательного вынесете. Что касается, кстати, самого героя, Тиля Уллиншпигеля, это народный герой. Герой Уллиншпигель заимствован Шарлем де Кастером из средневекового фольклора. Этот герой был в разных, кстати, странах, и во Франции, и в Германии, и в Нидерландах. Просто Шарль де Кастер, он перенес этого героя из века 14-15 в 16 век и сделал его героем нидерландской буржуазной революции. Тиль Уллиншпигель под конец становится даже таким национальным героем. И более того, он отождествляется с духом Фландрии. В принципе, сказочный мотив этой книги – это то, что два главных героя романа, Тиль и его любимая Нелли, они не стареют, они остаются вечно молодыми. И здесь есть символ, как
Тиль – это дух Фландрии, Нелли – это любовь Фландрии, а лучший друг Тиля, который сопровождал его на протяжении многолетних странствий и на протяжении многолетней борьбы с испанцами. Еще раз, Ламе Гудзак, он чрево Фландрии, иначе брюхо Фландрии, либо, как написано у Паустовского, плоть Фландрии, законченное выражение необыкновенной фламандской полнокровности и жизнерадостности. Ламе Гудзак мне очень нравился. Гудзак в переводе «ягненок». Когда Ламе Гудзак стал поваром на корабле «Бриль», во главе которого уже капитаном стоял его друг Уллиншпигель, Ламе Гудзак всегда с шумовкой нападал на бездельников, которые околачиваются около кухни и пытаются подворовывать его запасы. Его окрестили Ламе Лев. Получается, Ламе Лев, а Гудзак в переводе ягненок, то такая вот несообразность, она, конечно, чувствуется и ощущается вот это, конечно, остроумие, пожалуй, автора, его задор, который передается читателям. Что касается тогда моих впечатлений, наверное, вы поняли по моей улыбке, в целом это позитивные впечатления. Я настоятельно рекомендую эту книгу к прочтению. Вы познакомитесь с автором Шарлем де Кастером, вы познакомитесь с одним из произведений, которое вошло в сокровищницу мировой классической литературы, вы познакомитесь с Нидерландской революцией, с обстоятельствами этого крупнейшего события мировой истории, ну и просто получите удовольствие. Поэтому в заключение я хотела бы прочитать вам одно из забавных эпизодов. Один из забавных эпизодов. Это уже обстоятельства борьбы с испанцами, то есть Нидерландская революция уже в разгаре. И в том числе использовались наемники в войсках Вильгельма Аранского, немцы. И с одним из таких немцев, наемников, поругался Уллиншпигель за счет того, что Уллиншпигель воспользовался его водкой, и тот, когда об этом узнал, пришел в ярость и вызвал Уллиншпигеля на дуэль. А в каком же вооружении, в каком виде пришел Уллиншпигель на поединок? Вооружение Уллиншпигеля было рыцарское. Он восседал на осле, седлом ему служила юбка гулящей девицы. На морду осла была надета ивовая плетенка, над которой развивался пучок стружек. Грудь осла вместо нагрудника покрывал кусок сала, так как, объяснял Уллиншпигель, железо дорого, к стали не приступиться, а медь в последнее время в таком количестве уходит на пушки, что и для кролика не из чего выковать оружие. Вместо шлема он прикрылся салатным листом, еще не объеденным улитками. В середине он воткнул лебединое перо, эмблема лебединой последней песни, если плохо придется. Вместо легкой тонкой шпаги служила ему длинная, толстая сосновая жердь, к концу которой была привязана метелочка из веточек того же дерева. Слева у седла висел нож, тоже деревянный, справа – палица. Палица – это ветка бузины, воткнутая в брюкву. Панцирь его был весь из лохмотьев. Когда он в этом наряде появился на месте боя, секунданты Ризенкрафта – это тот немец, с которым Уллиншпигель поссорился – секунданты Ризенкрафта разразились хохотом, но сам Уллиншпигель угрюмо хранил кислое выражение лица. Еще один эпизод, который все-таки я хотела передать вам. Лама был пухлячок, так скажем. Он вообще такой обжора был, и часто свою печаль по поводу того, что от него ушла жена, он заедал. В какой-то момент Гёзе взяли в плен толстого монаха. Вообще, в принципе, католицизм в то время, как мы понимаем, это развращенное явление. Существует и невежество, и пьянство, обжорство, разврат среди священников. Но и этот монах был одним из таких грешников. Ламме решил, в общем, почувствовать себя выше этого толстого монаха. И он начал его откармливать в надежде на то, что тот его перерастет настолько, что в сравнении уже с Ламме этот жирный монах не войдет. Тоже любопытный диалог вот этого монаха с Ламме. Монах сказал: «Вы такой же толстый, грузный, пузатый человек, как и я.
«Что?» – закричала лама, толкая его. «Как ты смеешь, гнусная монашеская образина, сравнивать твой тунеядский, лентяйский, бесполезный монастырский жир с жиром фламанца, честно накопленным в трудах, испытаниях и сражениях? Беги, или я тебя как собаку пришпорю пинком ноги». Но монах не мог бежать и задыхался, да и ламы тоже. Так они и добрались до корабля. В какой-то момент монах начал проповедовать среди гёзов, обливая их оскорблениями, его решили вздернуть. И он начал визжать там, как свинья, и изначально лама вообще подумал, что там украли из кухни поросенка, и выбрался на палубу разбираться с бездельниками, которые воруют еду раньше времени, а потом оказалось, что это визжал всего лишь монах. «Господин капитан!» – кричал монах. «Капитан доблестных гёзов, грозный на море и на суше, ваши солдаты хотят меня вздернуть за то, что я согрешил языком. Это несправедливая кара, господин капитан, ибо в таком случае пришлось бы надеть пеньковый воротник на всех адвокатов, прокуроров, проповедников и женщин, и мир бы совсем обезлюдил». Поднимайте его! Сажайте в чашку! Не уроните, а то он проломит палубу! Теперь подсадите меня! Ну, отпускайте! Отпускайте! Вот так вес! Я легкий, как пушинка в сравнении с ним! Я вспорхнул, как птичка! Ребят, я получила удовольствие и, надеюсь, безусловно, извлекла пользу из этой книги. Буду рада познакомиться с вашими впечатлениями от прочитанного, с вашим мнением. Если вы знаете больше интересной информации о Нидерландской революции, тоже буду рада почитать. Ну и увидимся с вами в следующий раз при обзоре следующей книги. До новых встреч!